Десята больниця, щоб ви поняли. Ну ось, смотрим. ФГ Шеремет СС. Це де семенів зареєстрований. в фермерському господарстві. Тепер смотримо далі. 6 травня 2022 року в 11.42. Смотрим. Фермерське господарство Шеремет СС. Україна, 53 812. Дніпропетровська область, Криворіжський район село Шевченко. Вулиця Молодіжна, Будинок 2а. Дата заснування 29.11.26. року Директор. Семенєва Світлана Степанівна. Це що? Жена твоя? Семенів. Так гляньте ще. Статутний капітал 1400. Ви поняли? Вони туди взагалі ні з чим не прийшли. Ви діяльність вирощування зернових культур, крім рису, бобових. І насіння олійних культур. То подивимося далі. Семенєва, Світлана Степанівна, засновник 200 гривень вона вложила туди. Як вони обирають селян. Шеремет Микола Андрійович, засновник 200 гривень. Пензова Тетяна за 200 гривень. Шеремет Людмила Вікторовна. Сімейний подряд, 200 гривен. Ж... Жевжих. Яна Олександрівна, 200 гривень. Володимир Олександрович Жевжик. За 200 гривень. И вот Семені Володимир Миколаевич, 200 гривень, Семенєва Светлана Степановна 0. То есть они вообще ни копейки туда не вложили до Финансовая звитность 90 тысяч. Чистый прибуток 82 тысячи. Активы 45 тысяч. Забовязание 108 тысяч. Слышь, а я же ты там работаешь. Так ти скриваєш доходи. Змінилася адреса. Апостоловський район село Шевченко, вулиця Молодіжна, будинок 3. Криворіжський район село Шевченко, вулиця Молодіжна, будинок 2А. Семенів Володимирович. То селюки. изменила частка в устному капитале. Засновника ноль. Вы поняли? Вин работает директором 10-й больницы. И Вин еще и фермер. Смотрите сейчас. Да. Алло, ну привет. Да, говори. Да, а что вы там пишете про, про мужчину, который... который по фактам вам ничего не сделал? Какой мужчина? Назови его. Ну вы сами знаете, куда вы писали, на какие паблики и на... отвечали на истории э, моей тети. Твоей тети? Это та, которая в Польше, и ты с ней? Так, которые вы во время войны... Да, та, которые во время Украины войны убежали, убежали, да? Или до войны Котор убежали? Которая уже 9 лет тут живет. Это хорошо. Только меня интересует, да, за хорошо. чей счет она там живет с тобой. За чей счет она да. живет? Да. У нее тут своя фирма, если что. И она сама это все заслужила. У нее есть муж, который держит уже фирму 12 лет. А мой да. дедушка, как вы говорите, да? Там, да? Послушайте. Мой да, дедушка, да. это... Э -э, вот это все, землю, то, что вы там говорите, там всякую хуйню мелите, uh -huh. это по фактам Тебе мы заслужили. Кто это мы заслужили? А? Тебе сколько лет, что ты заслужил? Салом алейхам, господа, товарищи паны жиды. Вы теперь поняли, что я сказал? Так кто же жиды? Откуда это слово пошло? Вы вообще знаете? Историю ту, которую вы хотите уничтожить. Историю вы уничтожите. А досье на вас. Вы никогда не уничтожите. Мы за вас все знаем. Кто мусар не работает? Кто в прокуратура? Кто опять поехал до жидов? Слово польское ⁇ жиды ⁇ Селюки, ви тепер поняли? Де ви в мусаднях знаходитесь в прокуратурах? Як ви друг друга найобуєте? Чого ж ви отдали йому землі? Ви ж кричите, що ви кормите город? А що це чутилося в этого Семенова і в Шеремета? Гектари землі. Ви ж пани? Жиди виш? Ви ж поняли, чи ні? Чего ж ви потікали за границю, до туди? 38-й год вам розказати? Як вас оттуда депортували, повиганяли. Вас же жидов. Це ж вас оттуда виганяли. Поляки. І щоб на вас ніхто не подумав, так ви начали на всіх там ганяти. Щоб всі жиды вокруг вас. Це ж ви є вони. І ви туда начали возвращаться, до своїх. Ви думали, вони забули поляки? Ні. Вам рассказать, что там было? Расскажу позже. Вы побачили, чем занимаются жиды вот эти, селюки. Вин откуда сам? Вы почули. С села Кировоградской области. Приехал в село Апостолова. В Зеленодольске Вин начинал свою деятельность. Пообещав всем селюкам своим что я буду вас лечить и все на свете, вошел к ним в доверие, а они ж, мы же доверчивые, и они отдали ему земли. Думали, что пан жит, будет их кормить. Так что вы понимали, что на, пана работают. Вы отдали свои земли и пошли на него работать. Не иначе люди подурили, сами на панщину идут и диточок с собой ведут. Да? Шевченко ваш? Это вы сочиняли, не я. А Высоцкий, как сказал, по поводу вас. Выходили из избы здоровенные жлобы, порубили все дубы на гробы. Так вы все порубили, все уничтожили, да? И давай сейчас заселять кладбище. Войну вы устраиваете. Вы чули этот шеремет, внучок? Села звонил мне по Грожеву. Внучок. Как он сказал, мы это все заработали. Так подивись, селюки, вот эти земли, что вы подавали им, я думаю, что вы их больше не получите, потому что законы они сами для себя делают. Вы подвидите в договорах, что там написано. После вашей смерти и вообще, что эти земли останутся им. Никакого наследства. Прежде чем что-то составлять. Вот это вам называется журналистские расследования. Журналисты-криминалисты. Вы почули? Я вам показал фотку. Фото. Их. Кто-то такие. Подивитесь дальше. Следующие сериалы по поводу этих львовских жидов, которые находятся тут, работают с касабскими жидами. Как они тут бизнесы, и кто это войны устроил. Как они дележки начали, тут делилы. Пришли, и они считают, что мы тут все рабы. Со Львова в зале суда, вы все это увидите. Сегодня я иду туда и буду это все фиксировать. Вам всего доброго настоящем по третьей статьи Конституции. Прочитайте, что там написано. Там написано: люди, не особы. Все. Гайдамаки. До новых встреч. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.